Всей красоте городов угрожает машина. Раб, господином земли возомнивший себя, дивную медленность рук, оживляющих глину, гонит бездумный удар камни для стройки рубя. Если б свое отгремев, тихо она постояла, смазав ее, мы уйдем. Место машине — завод. Нет, она всюду, везде, мертвая груда металла. Путь указала живым и за собой нас ведет. Но зачарован родник жизни и ей не подвластен. Чистые силы поют там в глубине у истока. Лишь преклонивший колено этому чуду причастен. Тихо выходят слова из беззвучного лона. Музыка льется, и дом несказанно высокий строит из легких каменьев, из россыпи звона. Господи, слышишь, грядут новые боги, грохот и скрежет и гуд славят пророки. Робок наш слух раним в громолавине, все же хвалу воздадим Богу машине. Все она сдюжит, алчащий мстительный вал нас поглотил, засосал, наши в ней мозг и рука, но от страстей далека. Пусть себе служит.